Всем привет! Смотрите, что я обнаружила, когда ехала по нашему побережью реки Майна. Смотрите, какое чудо природы с подсветкой в розовый цвет. И похоже это все на какой-то кран или на кружку с джином. У нас сегодня снег и морозец. Всем желаю хорошего настроения и отличного дня. Всем пока. С вами была Евгения на велосипеде.